Всем привет! Спросили, каким силикагелем я пользуюсь. Я где-нибудь вот здесь ставлю фотографию, но большинство наполнителей для кошачьих туалетов созданы на основе силикагеля. Силикагель, помимо того, что он впитывает запахи, он еще впитывает влагу. И у кого в холодильнике есть конденсат по задней стенке, он впитывает этот конденсат, то есть конденсата становится меньше. При этом силикагель безопасен. Естественно, его не нужно ложить вместе с продуктами. Вы его ложите за заднюю стенку, там, где у вас фрукты, овощи хранятся, да, за заднюю стенку ложите, чтобы он не контактировал с продуктами. Это первое. То есть запах и влагу силикагель у нас отлично убирает. Дальше написали о том, что вода с уксусом отлично нейтрализует запах в холодильнике. Нейтрализует, но ненадолго. Буквально день-два, и запахи с холодильника вернутся обратно. Поэтому, такой сомнительный способ, если вы не моете свой холодильник каждые 2-3 дня. Это раз. Во-вторых, еще момент. Силикагель отлично помогает в ваннах. У кого ванны плохо проветриваются, и у вас идет по швам грибок, вы ставите какую-то емкость большую, тазик какой-то, да, вы можете спрятать под ванну, насыпаете туда силикагель и оставляете. То есть каждый месяц я советую менять. Если у вас сильный конденсат в ванне, то вы можете менять раз в 2 недели. И для того, чтобы не использовать какой-то дорогой силикагель, да, вы можете брать обычный кошачий наполнитель, насыпали в тазик силикагелю, поставили под ванную, и он будет забирать лишний конденсат. И у вас будет меньше образовываться вот эта плесень между швами.